26 апреля уважаемый Эмомали Рахмон принял участие и выступил на 77-й сессии экономической и социальной комиссии Организации Объединенных Наций стран Азии и Тихоокеанского региона по реализации целей устойчивого развития по принципу «лучше, чем раньше» и региональному сотрудничеству в Азиатско-Тихоокеанском регионе, которое проходило в виртуальном режиме. Во встрече также приняли участие и выступили председатель Генеральной Ассамблеи ООН Волкан Бозкир, председатель Социально-экономического совета ООН Мунир Акрам, исполнительный секретарь экономической и социальной комиссии ООН стран Азии и Тихоокеанского региона Армида Алишабану, президенты Афганистана, Азербайджана, Индонезии, Кирибати, Кыргызстана, Маршалловых островов, Монголии, а также премьер-министры Таиланда, Тувалу, Бангладеш, Бутана, Камбоджи, Фиджи, Пакистана, Шри-Ланки и Узбекистана. В ходе своего выступления президент страны уважаемый Эмомали Рахмон проведение мероприятия назвал очень важным и своевременным, учитывая угрозы и влияние пандемии COVID-19, которая все еще продолжается во многих странах мира. Было подчеркнуто, что сегодня в мире нет государства и отрасли, застрахованных от воздействия пандемии COVID-19. Экономический рост, государственный бюджет, внешний торговый оборот, обменный курс национальной валюты, деятельность промышленных предприятий и сервисных организаций по всему миру страдает от негативных последствий пандемии. В то же время пандемия привела к бесперебойному росту глобальной безработицы, в результате чего многие страны могут столкнуться с проблемой отсутствия продовольственной безопасности. Глава государства, уважаемый Эмомали Рахмон, отметил, что обострение пандемии COVID-19 в мире вынудило принять конкретные меры по предотвращению этого заболевания, снижению социально-экономического ущерба и поддержке жизненно важных слоев общества, включая пересмотр государственного бюджета на 2020 год, подготовки более 30 больниц на 7 тысяч коек и 5400 врачей и медперсонала, организация 16 тысяч коек, 92 медицинских учреждениях для полноценного и своевременного лечения больных инфекционным заболеванием COVID-19, выделению дополнительных средств на здравоохранение для закупки медицинского оборудования и лекарств, строительству временных больниц и поддержке медицинского персонала в стране. Глава государства подчеркнул, что с учетом социальной направленности государственного бюджета в прошлом году 48% расходов бюджета было направлено на социальную сферу. В ходе своего выступления на 77-й сессии экономической и социальной комиссии Организации Объединенных Наций для Азии и Тихого океана глава государства подчеркнул, что в 2020 году, несмотря на принятые меры, окончательный рост ВВП нашей страны по сравнению с 2019 годом снизился на 3%. Уровень инфляции в этот период вырос с 7,9% 2019 года до 9,4%. Цены на продукты питания в нашей стране также выросли на 13%, как и тенденция роста цен на продукты питания во всем мире. С начала года цены на непродовольственные товары выросли на 5,8%, а тарифы на услуги на 4%. Было отмечено, что несмотря на меры, принятые правительством, на экономику Республики Таджикистан по-прежнему негативно сказываются последствия пандемии COVID-19. Однако с начала этого года в Таджикистане не зарегистрировано ни одного случая заражения COVID-19. Поэтому восстановление экономики после пандемии, стимулирование малого и среднего бизнеса, поддержка уязвимых групп, реализация противоэпидемических мер, в частности программ иммунизации всех стран, включая Азиатско-Тихоокеанский регион, требуют дополнительных финансовых ресурсов. В этой ситуации лидер нации подчеркнул необходимость того, чтобы страны нашего региона, наряду с расширением социальной защиты, инвестировали в устойчивое восстановление экономики, поддержание торговли, обеспечение беспрепятственной перевозки товаров первой необходимости, особенно продуктов питания и медикаментов, а также в защиту окружающей среды. В конце своего выступления уважаемый Эмомали Рахмон в связи с пандемией и ее последствиями, принимая во внимание их долгосрочность в мире, призвал страны Азиатского Тихоокеанского региона к сотрудничеству в этих сферах, а также противодействовать угрозам и кризисам. Совершенно очевидно, что в будущем диверсификация экономики, расширение цифровизации, адаптация к последствиям изменения климата и переход к зеленой экономике будут требовать совместных усилий, потому что в этот чувствительный и сложный период согласованные действия и взаимная поддержка необходимы всему мировому сообществу. В
столице страны, городе Душанбе, день за днем расширяются созидательные и благоустроенные работы. Как известно, правительство Республики Таджикистан с первых дней независимости придает особое значение благоустройству и развитию столицы суверенного Таджикистана, города Душанбе, как административному, политическому и культурному центру. В последние годы исполнительный орган государственной власти города Душанбе также уделяет серьезное внимание разработке планов и мер по благоустройству и обеспечению благоприятных жизненных условий для жителей столицы. Успехи в этом направлении свидетельствуют, что благодаря осуществлению современных проектов градостроительства, созиданию различных объектов, таких как школы, медицинские учреждения, центры бытового и культурного обслуживания, парки культуры и отдыха, а также озеленению и освещению улиц, площадей и скверов. До сегодня, к предстоящей знаменательной дате 30-й годовщины Дня государственной независимости страны, было соорудировано и сдано в эксплуатацию 18 104 объекта различного назначения. Для развития аграрного дела со стороны Министерства сельского хозяйства Республики в Бадахшанскую область было доставлено проверенная в лаборатории партия семян овощных культур. Согласно плану управления сельского хозяйства области, в текущем году посевные площади сельскохозяйственных угодий достигнут более 10 530 гектара. В связи с неблагоприятными погодными условиями в текущем году посевные работы были начаты позже обычного времени. Но несмотря на это, в некоторых дехканских хозяйствах области посевная продолжается и по сей день. До настоящего времени в хозяйствах области сев ранних культур проведен на площади более 230 гектаров. Качественные семена и своевременная посевная – это гарант хорошего урожая. Полученные качественные семена, которые были своевременно посеяны, в скором будущем дадут обильный урожай и тем самым обеспечат потребительский рынок области качественными продуктами. Каждую весну таджикские коконоводы района Кушуньон Хатлунской области выращивают чудо. Так они называют коконы тутового шелкопряда. А чудо от того, что эти маленькие гусеницы создают нежную шелковую нить. В рамках реализации программы развития сферы коконоводства Республики Таджикистан на 2012-2017 годы и увеличение количества продовольственных пайков в Хатлунской области ведутся определенные работы. Следует отметить, что в последние годы правительство Республики Таджикистан уделяет особое внимание данной сфере и для ее реализации предпринимает конкретные шаги. Шелк на протяжении тысячелетий оставался одним из самых дорогих и при этом востребованных товаров. Не случайно самый длинный караванный маршрут был назван Великим шелковым путем. Шелковая нить – востребованная продукция в мировом рынке. Из нее изготавливается национальные материи для ткани атласа и адраса. Земледельцы для развития сферы коконоводства планируют также в домашних условиях заниматься разведением шелкопряда. Благоустройство и озеленение окружной местности говорит прежде всего о созидательных инициатив и подготовительных работ коммунальных хозяйств района Хурусон Хатлунской области, предстоящим знаменательным датам. На территории района за несколько последних лет в весенний период времени были проведены ряд работ по посадке сезонных цветов и декоративных деревьев. Путем внедрения тепличных условий работники коммунальных хозяйств выращивают разные виды растений, что в итоге получает желаемый результат и обеспечивает тем самым развитие сектора в целом. Путем проведения агротехнических правил ответственные лица занимаются выращиванием хризантем и других видов сезонных цветов. Издательство «Ади», продолжая инициативу по популяризации чтения, полному доступу к книгам, а также встреч издателей и авторов с ценителями их стихов, организовало выставку-продажу книг в Файзабадском районе. На выставке продажи в основном были представлены книги, изданные в 2019-2020 годах из резервного фонда президента Республики Таджикистан. В частности, поклонникам были представлены 4 недавно изданных тома из 50-томной серии «Ахтарони Адаб» Мунтахаб
Махаббот Садриддина Айни, том 40, Аш-Ори Мунтахаб Устода Абулкасыма Лахути, том 41 и другие произведения искусства. Книга служит не только для накопления запаса знаний, культуры, но и для формирования мировоззрения, нравственного облика человека. Она является верным помощником в работе и учебе, в разумном использовании свободного времени.